Добрый день, друзья! Сегодня готовим сдобные булочки-завитушки. В миску вливаем теплое молоко, всыпаем 60 грамм сахара и 5 грамм сухих дрожжей. Хорошо перемешиваем. Накрываем тонким полотенцем и даем постоять минут 10. Далее в опару вбиваем одно яйцо. Вливаем 30 грамм растопленного и полностью остывшего сливочного масла. Всыпаем 1/4 часть чайной ложки соли и при помощи венчика смешиваем все компоненты до однородности. Далее в получившуюся смесь в 2 приема всыпаем 430 грамм просеянной муки и замешиваем тесто. Подпишись на канал прямо сейчас. Оно получается очень мягкое, эластичное и не прилипает к рукам. Накрываем миску с тестом полотенцем или пищевой пленкой и ставим в теплое место на подъем как минимум в 2 раза. По времени это занимает около часа. А пока подготовим начинку. В творог всыпаем сахар, перемешиваем и все, начинка готова. По желанию еще можно добавить ванилин. Тесто у меня подходило 50 минут. Посмотрите, какое оно воздушное и мягкое. В работе с дрожжевым тестом обожаю именно этот момент. Итак, разделяем тесто на 12 частей. У нас будет 6 булочек. Каждую часть округляем, кладем на край стола и накрываем полотенцем, чтобы тесто не заветривалось. Берем один кусочек теста, слегка расплющиваем его руками, а затем раскатываем скалкой в небольшой пласт. Сильно тонко раскатывать не нужно. Далее по всей поверхности теста распределяем творог с сахаром. Немного отступаем от краев. Теперь скручиваем в рулет, защипываем края. И руками раскатываем тесто в более тонкую колбаску. Также делаем и вторую часть. А затем соединяем 2 края жгутиков вместе и скручиваем в спираль. Соединяем 2 свободных конца вместе и получаем вот такую красивую булочку. Из данного количества ингредиентов, как я уже сказала, получается 6 булочек. 3 из них я делаю с творожной начинкой, а 3 с корицей и сахаром. Для булочек с корицей раскатываем тесто в такой же пласт, затем смазываем его растопленным сливочным маслом, присыпаем смесью сахара и корицы, сворачиваем в рулетик, защипываем края и из 2 жгутиков делаем спиральку, которую потом скручиваем. Также у меня есть видео, в котором я показываю несколько способов красивой лепки из теста. Булочки получаются необычными и очень оригинальными. Делается это очень легко и просто. Ссылку на видео вы сейчас видите на своих экранах в верхнем правом углу. Заготовки перекладываем на противень, застеленный бумагой для выпечки на определенном расстоянии друг от друга, так как при выпечке они увеличатся в размере. Накрываем их полотенцем и оставляем на 15 минут в теплом месте. Они вырастут и будут еще более воздушными. Теперь смазываем их смесью желтка и молока. Это мой такой маленький секрет. Всегда в желток я добавляю молоко, за счет чего любая выпечка получается румяной, глянцевой и очень красивой. Отправляем булочки выпекаться в предварительно разогретую до 180 градусов духовку на 25 минут. И тут, я думаю, вы обратили внимание, что булочки с корицей получаются меньше по размеру, так как в них не так много начинки. Поэтому их держим в духовке 25 минут. Аккуратно достаем их и перекладываем на тарелку. А вот булочкам с творогом даем еще допечься 5-7 минут. Аромат по кухне распространяется безумный.
Булочки получаются очень вкусные, мягкие и воздушные. Я храню булочки в закрытом пакете или контейнере, и они остаются на протяжении долгого времени мягкими. Пробуйте приготовить сами, делитесь рецептом с друзьями, меняйте начинки и получайте новые вкусы. Свежая домашняя выпечка – это всегда здорово. Желаю вам вкусного и удачного дня. С любовью, Евгения и кулинарный канал «Это просто».